Привет всем. Харьков на проводе. Итак, значит, 55 литров виноградного вина. Двух сортов. Белый и синий виноград. Или черный, как его там называют в жизни. И я вот пока поставил все, думаю, да, я почитаю. Я же думал, что я буду делать сейчас коньяк. Оказывается, нет. Коньяк делается чисто из белых сортов винограда. Ну, как-то так. Так, думаю, прочитаю я про чачу. Начал читать про чачу. Чача делается из недозревших, отбракованных, там, от выжимок уже винного производства и так далее. В общем, от всего, что <laughs> недозревший виноград и так далее. Ну, в общем, отбраковка вся. Вот это называется чача. Хотя имеет лицензию грузины, получили на нее лицензию, там тройная, наверное, перегонка и так далее. А я еще за чушу рэпу свою думаю, а что делаю я? Давай почитаем, что такое бренди. А вот брендинг это больше всего подходит. Вот. Из любого вина виноградного делается бренди. Плюс домешивают там фруктовые браги, клубничные, малиновые там и все. Но это сильно дорого. Поэтому вот я думал, что я делаю коньяк. Потом я подумал, что я делаю чачу. Но я ошибся. Я делаю бренди, короче. Век учись, век живи, век учись, и дураком помрешь. Но на то и существует интернет, чтобы мы могли понимать хотя бы, в каких координатах мы находимся. Поэтому не будем мы кричать, что мы такие коньи делаем, что мы чача делаем. Мы его делаем просто, сейчас получается обычный простой бренди. Потом его нужно настоять на дубовой щепе или в дубовой бочке и можно его употреблять. Ну, можно его употреблять и в чистом виде. Поэтому работаем, трудимся. Ну, посмотрим, что получится из моего мероприятия. Потому что без сахара виноградное вино я гоню первый раз в жизни. Все время я жадничал и добавлял туда сахар. Ну, увеличивается выход, но вкус совершенно другой. Вот я хочу просто попробовать, что у меня получится из 55 литров виноградного вина. Двух сортов. Примерно пополам пропорции. Белый и синий. Работаем.